Зато доброго дня. Расскажите, будь ласка, свою историю. 22 сентября, 5.30 утра, вроде Мереев, по улице Днепропетровской, произошло ДТП, в результате которого погиб мой сын Ярошенко Сергей Иванович 91-го года рождения. Значит, после ДТП на восьмой день был отдан автомобиль. Следователем было порушено, значит, следователем было уголовное дело возбуждено по факту ДТП, при котором был водитель который не уехал с места происшествия. Его возили на свидетельствование алка и наркозависимости. Был изъят у него автомобиль. Были свидетели, которые прямо указывают на водителя. И водитель сам этот факт э, признает, что он был за рулем. Но он до сих пор, до этого дня, э, в качестве свидетеля. Я про, пока бы прошу, сейчас вот обратилась в суд э, с просьбой признать его потерпев, подозреваемым. Я так разумею, что на ремне следствия за бывают всякие снизочные законы и Да. Значит, он вообще является предпринимателем города Меревка. И с этого все началось. За него попросили. И вот после этого следствие мне пять месяцев не показывало первоначальные документы. Показали только после того, как я подала в суд на следователя за бездействие на бездействие следователя. Вот только после этого, 18 февраля, я была ознакомлена с материалами первоначальными уголовного производства. После того, как я ознакомлена была, я поняла, что эти материалы сфальсифицированы. Схема ДТП сфальсифицирована. Я сейчас прошу признать его подозреваемым и сделать повторно осмотр места происшествия. До сих пор не проведена автотехническая экспертиза, до сих пор воспроизведение не было проведено. И я не могу добиться этого воспроизведения, ведь уже прошло полгода проходит. А воспроизведения до сих пор нет. И еще додатком идет до этого, что под э, певные паперы про сбереженность передали, передали машину в користование. Да, повернули. да. На восьмой день отдали машину, и водитель до сих пор, с того момента он на ней ездит, управляет этим транспортом. Скажите, пожалуйста, были какие-то пробы водителей, как-то э, вышкодувать за сбытки. Нет, не, был, не было таких... Э... Тут и моральный аспект, где я, разумеется, тяжкая трата. Да, ну не было. Э, водитель э, как бы уходит от ответственности, он избегает меня. И один единственный раз он сказал мне, что э, он может три 3000 нашкрябать где-то для того, чтобы я могла памятник сыну поставить. О других издержках, моральных и материальных, он даже не вспоминал. А скажите, как в этой ситуации себя поводит следствие? Адже есть такое понятие, что есть певный цивильный позов? Я подала иск гражданский следователю, на который получила постановление МАТКА, так как водитель на сегодняшний день не в качестве подозреваемого. Он просто есть лицо-свидетель. Но ведь не может быть свидетель лицо, которое совершило уголовное преступление. Свидетелем является лицо, которое что-либо видела, а ведь он совершил это уголовное преступление, которое повлекло смерть моего сына. И до сих пор он является свидетелем. Поэтому мне отказали. Виски. Я подавала иск с просьбой о том, чтобы имущество, арест имущества наложили на имущество водителя. Ну, я получила отказ. А скажите, на данный момент ведома дата, когда будет проводиться следствие эксперимента? Нет, от меня это открывает следователь. Точной даты она не говорит, хотя я могу предполагать какая-то я уже знаю, какая это может быть дата. Но следователь от меня это скрывает. А в этой ситуации, как, как вы особисто расцениваете следствие в этой ситуации? Я думаю, что тут коррупция. Потому что там сговор следователь вступила в сговор с водителем. И, по-видимому, исполняет чьи-то указания, я обратилась в прокуратуру. На сегодняшний день на прием к прокурору прокурор сказал э, рассмотреть мою жалобу и проведет расследование по этому уголовному производству и есть результат? ну пока нет, но мне с прокуратуры пришло письмо о том что после судебно-медицинской и криминалистической которая уже проведена давно была значит, следователь должна принять решение законное о том, чтобы сделать подозреваемым водителя. Но до сегодняшнего дня этого ну, не происходит. Ну, насколько мне известно, сегодня мая отбудется какое-то судовое заседание. С приводу чего вы звернулись до суду, что вы вымагаете? Да, сегодня в 4 часа будет заседание суда. Я обратилась в суд по поводу признания водителя подозреваемым. Потому как он не может быть на сегодняшний день свидетелем. Он совершил преступление. И он не может быть. Есть труп, есть сам факт этого преступления, есть уголовное дело. Поэтому он не может быть свидетелем, я считаю. Не, и на, я хочу, чтобы На, на станок на скажите Ваш особистый прогноз. Чем сегодня может завершиться э, судовое заседание? Ну, я думаю, должно быть э, все по закону. Судья должна принять законное решение и все-таки удовлетворить мою жалобу по поводу того, чтобы признать водителя подозреваемым. Ведь это не осуждаемым и это не подозрения в уголовном деле.